до начала война, я была в Берегово с детьми. Вот мы 24, 25 февраля должны были уехать домой в Никополь. Но 24-го нам позвонил внук с Харькова и сказал, что началась война. Был шок. Мы ему не поверили, потому что 23-го мы нормально отдыхали вечером, ходили в скверик, все было, все было тихо, спокойно. И вдруг 24-го вот такой шок. Вот, дети остались на Западной Украине, я уехала домой в Никополь. Ну, э, вернулась я, как бы, э, был, были уже обстрелы, у нас Никополь, это э, зона боевых действий, будем говорить, э, потому что 3,5 километра от нас находится атомная, Запорожская атомная станция, туда постоянно летают дроны, там школа дронов, и плюс там артиллерия. То есть обстрелы вот уже почти три года постоянно, каждый день без перерывов. Погибают много людей и прибрежная э, частный сектор, особенно прибрежная полоса, что возле водохранилища, там набережная, все разбито, все разбито. Поэтому возвращаться домой как-то страшно, очень хочется, но пока некуда. Вот. Поэтому сейчас мы находимся, нас вывозили Мискарада Рада, вывозила нас автобусами. Был тогда запущен пилотный проект Миргород и Трусковец Батькивщина и Мир Городислава. И нас вывозили автобусами буквально на 2-3 месяца. Но ну, мы ну, вот уже здесь два года. Когда будет конец, непонятно. Не Ждем, что все закончится, все будет классно. Украина Опять такой ненькую, красивой, цветущей. Ну вот так. А, на будет. себе ближче, я имею в виду. Нет, классно. Спасибо большое.